Всем доброе утро. Вот так выросли наши малыши. 13 января им был ровно месяц. Сегодня им уже месяц и 10 дней, и мы поставили первую вакцину. Также предварительно перед вакциной мы проводим дегельминтизацию. Это препарат, который дается щеночкам в виде пасты от глистов и других паразитов. И уже через 10 дней наши малыши покинут нашу гнездо и поедут к своим новым семьям.